Сегодня воскресенье. Ой, сегодня 20 января. Сегодня у нас пурга. Первый раз вижу выходной день пустая парковка практически. Потому что мало таких отчаянных, которые решились пойти в магазин или куда-то. Многих отменили детский кружок. Но у нас детский кружок почему-то не отменили. Но мы хотели поехать. Но дороги чистят. Но из-за того, что метет, практически не видно, куда ехать. Поэтому мы вернулись. Забежим на секунду Долораму за запасными рукавицами ребенку и все. Потому что, ну, такая погода. Вот вы тоже можете видеть, пустая, полупустая парковка. Люди никуда не поехали. Так что вот и к нам пришла зима. Я еще немножко по дороге потом поснимаю, покажу, как чистят. И вообще какая ситуация на дороге. Que ce soit une concession qu'elle puisse faire pour essayer de sauver l'immeuble, si elle croit toujours à sa cause. Oui, c'est possible, mais je crois qu'il faut attendre un peu pour voir ça. Et Corbyn lui-même, il n'est pas convaincu de ça. Lui, on croit que, en général, il n'est pas contre le Brexit, mais il veut que le Brexit et le coup et toute la pagaille dont j'ai parlé autour de ça soit blâmé sur les conservateurs. Et il dit que si lui prenait le pouvoir, il pouvait renégocier un bon deal, un bon accord, beaucoup mieux que celle de Madame May. Je crois que la question aussi, ces dernières semaines et surtout la semaine dernière, le Parlement, la Chambre des communes, a pris un rôle beaucoup plus actif dans ce processus. Avant, c'était le gouvernement, l'exécutif qui menait tout. Maintenant, les députés commencent à mettre des projets de loi, y compris pour un deuxième référendum. Et c'est possible qu'on aura de ça une union, si vous voulez, entre mais tout ça, c'est du terrain jamais vu par l'Angleterre. Donc c'est pour ça que tout est tellement imprévu. Et c'est pour ça, d'ailleurs, cette semaine, j'ai regardé quelques minutes, même quelques heures, c'était passionnant, des débats avant le vote à la Chambre des communes, et j'entendais des députés de petites régions rurales du pays qui s'exprimaient. On a beaucoup critiqué la façon dont les deux partis, le pour contre le maintien de l'Union européenne, avaient travaillé l'opinion publique avec beaucoup de fausses informations, de l'infox, avec des approximations, des trucs. Вот такая зима у нас возле подъезда. Снежок продолжает идти. Передают, что и завтра будет снег. Не знаю, отменят ли завтра школы. Мы, когда на улице такая погода или сильные морозы, хотя мороз сегодня тоже, в принципе, 23. Вот. На сайте Комиссион Скалера висит информация, отменяют школу или нет. Но это мы знаем только завтра утром. Ну и, может, проверю еще сегодня вечером. Так, позасыпала дорогу. Сейчас пойдем посмотрим, как чистят или не чистят. Так. Ну вот, те, которые паркуются на улице, вот такой будет сюрприз ждать. Завтра до утра и вообще машины занесет, поэтому я видела многие, которые вдоль дорог паркуются, они откапывают машину частично сегодня. Ее, естественно, заметет и до завтра, но, наверное, будет меньше работы, если ее откопать. В общем, видимость отвратительная, ничего не видно. Поэтому многие оставались сегодня дома. Я уже говорила, на кружок мы не пошли. Не знаю, видно вот эти кучи, это где стояли машины, трактора, в принципе, дорогу порасчищали. Вот. Дорога чищенная. Ничего его не видно. Ну, в общем, я выключаюсь, потому что рука замерзает. На улице реально метель. Все. Всем пока. Зато какое это счастье для детей. Ребенку мороз и пурга нипочем.